Как бы, я не скажу, что стояла очередь всегда там. Сейчас моя очередь, но бывало создавались. Потому что отыграть песню это не сразу, это какое-то время. За это время набиралось там песен по 5-6. Когда моя? Ну сейчас подожди, вот видишь очередь там. Такое бывало. Для себя, ну, для девчонок и для себя, конечно, ну, как бы в основном дни рождения обязательно надо поздравить, там, это все. Дни рождения, там, свадьбы, все это. Или просто так, деньги есть, еще нет. У нас мы знали людей уже, которые, ну, они приходили почти каждый день, и каждый все равно заказывали. Откуда столько денег у людей в советское это время? А сколько стоила песня? 5 рублей, 5 ре. У меня был смешной случай. Но он не такой смешной. В 71 году как раз где-то вот еще Женей Козловым. Кто-то ему позвонил. Костя Погонщиков был такой вокалист в Сыктывкаре. Константин Погонщиков. Говорят, мама мне говорит, что в 50-х его на руках носили здесь. Вот. Мама мне рассказывала. Так, а я с ним столкнулся в Вычеге. Позвонили в выходной. У меня, говорит, выходной, а тут, говорит, геологи. 4 геологов, 4 мужика. Заплатили, говорит, мы закрыли зал, они заплатили всем. Чтобы закрыли зал, никого не было. В общем, давай, приходи, возьми там гитариста Барамача. Вот он взял гитариста меня и там басистом Сашку Мамонтова, по-моему, ну, не помню. Ну, короче, мы играем. Костя поет. Играли весь вечер мы 2 песни. Под крылом самолета и «Крепись, геолог». «Крепись, геолог». Они в свитерах, вот с такими бородами. Они сидели и вместе с нами за столом, обнявшись, там пели эти песни радостные. Денег дали кучу в свитерах. Они настоящие, вот как показано на картинках геологи, вот настоящие они дали кучу денег. Я помню, заработал что-то рублей, наверное, 15 тогда. Вот это в 71 году. Принес домой. Мама говорит, откуда? Я говорю, вот так вот поработали.